столько встреч у нас уже прошло. Удивительных, интересных, незабываемых. Но одна встреча волнует мою душу уже не один день и даже не один месяц. Это встреча с представителями Орских моржей. Вот почему сегодня мне все-таки удалось уговорить председателя клуба закаливания «Орские моржи» Нечапаренко Василия Васильевича прийти к нам в гости. Здравствуйте, Василий Васильевич. Здравствуйте. Вот, наконец-то, «Орские моржи» появились на нашем родном своем телеканале. И думаю, не последний раз. Пусть расскажет об этом замечательном, старейшем в городе клубе, которому исполняется сколько лет? 57 лет. 57 лет. Ну, расскажите немножечко. Ну, наш разговор я хочу начинать со слов, что здоровье – это национальное достояние, это национальное богатство. И за ним, за этим здоровьем нужно следить, его нужно поддерживать. Не когда человек уже начинает, у него проблемы, а именно когда человек поддерживает. Ну, наш клуб как раз и нацелен на поддержание здоровья людей. Значит, наш клуб один из старейших России. 8 сентября 1962 года замечательным человеком Алексеем Захаровичем Бартишем организован клуб «Орские моржи». У нас очень богатая история клуба. Значит, наши представители клуба принимали участие в Берингом заплыве. Участвовали, организовывали на Иреклинском водохранилище всесоюзные соревнования. Да вы что? Значит, очень большая история. Значит, у нас люди, которые принимали участие на Беринговом проливе Сычева, значит, и Мишарин, имеют как бы уже общеизвестную такую известность по России, которую они... Это очень почетно и очень редкостный такой заплыв, который происходит. Ну и хотелось бы сказать, что у нас в нашем клубе категория людей, значит, это максимальный возраст, значит, это Коваленко Павел Яковлевич, фронтовик Великой Отечественной войны. Ему вот исполнилось 19 июля 95 лет. Коваленко Павел Яковлевич, мы поздравляем вас с такой датой, 95-летием. К тому же вы еще и морж. Правильно. Значит, и в этом году, в ноябре месяце, исполняется как раз юбилейный его участие в клубе. Будет 50 лет, как он занимается в клубе. Моржеванием. Моржеванием. То есть 50 лет в вашем клубе, 95 в жизни, еще и участник Великой Отечественной войны. Совершенно верно. Наш капитан, наш бессменный капитан. Ну и самый младший возраст это 10 лет. Значит, 10-летние ребятишки. 10-летний, да. Значит, и по женской категории, значит, самый младший это 13 лет, и самый старший это 81 год. Поэтому, 81 год, да, женщинам в этом Сотникова возрасте. Рената Викторовна. Сотникова Рената Викторовна. Да, в этом году ей 31 год, как она занимается моржеванием. Так тоже практически 81 год и 30, то есть она в 50 лет. Да, совершенно получается, верно. Сотникова Рената Викторовна. Совершенно верно. 50 лет начала заниматься моржеванием. И продлила свою жизнь, наверное, на целых 30, а теперь и дальше, и дальше, и дальше Ну, лет. слава Богу, как говорится. Да, пускай. действительно, слава Богу. Кого вы принимаете в клуб? Любой пришел и давай, Значит, будешь моржевать. Или нужны какие-то показания? Единственное, ну, я не медик. Значит, хочу сказать, что, значит, конечно, здесь нужно все-таки какие-то советы от врачей. Значит, ну, в нашем клубе еще хотел сказать, что принимала участие во всероссийских соревнованиях, значит, Никулина Наталья Васильевна. Так. Значит, она заслуженный врач России, Так. почетный железнодорожник.
работает в железнодорожной больнице. До сих пор? До сих пор работает. Значит, Никулина Наталья Васильевна. Так. Значит, принимала участие в 93 году в Москве в соревнованиях. Имеет звание «Мисс Здоровье». Да вы что? Да. Мисс Здоровье. Так. Поэтому здесь, естественно, должны какие-то быть рекомендации, наверное, от врачей. Да. Да. Потому что, ну, с болезнями, скажем, сердца там, или почек, еще что-то, это, конечно, категорически противопоказано, нельзя. А вот все, что связано с простудными заболеваниями, значит, то это очень способствует тому, что организм закаляется. Значит, при этом, скажу общеизвестные такие, когда человек купается в холодной воде, Так. значит, что происходит? Ну, это, конечно, получение гормона эндорфин, это гормон счастья. Гормон счастья. Да. Значит, именно когда человек в холодную воду заходит и выходит. Значит, и гормон адреналин. Адреналин. Ой, значит, как он меня мучает. Значит, это все-таки на сосуды, кровеносные сосуды благотворно влияет. Ну и, конечно, люди, которые занимаются купанием, значит, ну, это, хочу сказать, я уже имею некоторый жизненный опыт, и видно, что эти люди более выносливые к различным заболеваниям, значит, более, так скажем так, трудоспособные, энергичные, более радостные. Значит, ну и, конечно, когда... Оптимисты, наверное, все. Практически где-то половина, 50%, это те люди, которые имеют возраст от 35 до 60. Это работающие люди. Так. Значит, поэтому вообще нормально, вполне для занятия, вот для поддержания здоровья вполне достаточно 3 раза в неделю. Это считается оптимальное. Вы знаете, когда друзья смотрят, как я плаваю в ноябре, ныряю, они это тоже не понимают, считают это ненормально. А я им говорю, надо влюбиться в холодную воду. Когда вы заведете роман с холодной водой, вы уже не расстанетесь. Это будет у вас любовник номер 1. Холодная вода. И всегда, и в любой ситуации отдайте предпочтение холодной воде. Когда вы в нее... Вы согласны с моим выражением? Совершенно. Что в холодную воду Да. надо влюбиться. Это И вот бояться не надо. Я хочу сказать, что, значит, те люди, которые к нам приходят, они должны все это делать под руководством уже, скажем, моржей, которые занимаются долго, которые могут дать правильные советы. Поэтому не просто прийти, заскочил и выскочил, все. Нет, можно организм тем самым напугать вот этой холодной водой. Это не просто. Зашел, это не как в теплую воду вы заходите. Это все-таки стресс для организма. И поэтому под, скажем, под наблюдением уже опытных моржей да. можно погружаться. Да. Да? Василий Васильевич, а вот у меня к вам частный такой личный вопрос. Я начинаю купаться, как только открывается река Орь. Это где-то в конце апреля, вторая половина апреля. И заканчиваю купание 1 ноября, когда встает лед. Я морж или нет? Нет. Почему? Я считаю себя моржом. Значит, ну, вообще-то, ну, моржи – это те люди, которые, ну, скажем, в зимний период времени. Ага. Значит, и вода, она все равно на улице, даже если минус 30, вода все равно, она ведь плюсовая температура. Плюсовая, Ну, в воде вот мы всегда теплее. имеем, скажем, показания, которые, когда мы купаемся, снимаем показания в воде, значит, то температура воды в зимний период, она где-то от градуса до 2, в зависимости от того, где, ну, скажем... В плюс, в плане плюса, плюс, да? да, Вода плюс 1, плюс 2. Значит, у берега плюс 1, чуть подальше плюс 2. Плюс 2. Значит, и вот этот вот резкий перепад температуры как раз и вызывает вот эти температуры тела.
вызывает вот это вот получение некоторых, ну, скажем, получение удовольствия, получение радости от того, что... Как часто нужно приходить в клуб? Ну, у нас клуб в зимний период времени работает 4 раза в неделю. У нас старый город, улица Набережная, в Зауральной роще. Зауральные рощи. Со скольки до скольки? Значит, открыты, значит, с 12 часов дня до 2 часов. С 12 до 2. Это суббота, воскресенье, значит, и вторник, в четверг у нас, потому что некоторые люди работают, поэтому с 4 до 6 вечера. Почему вот этот вот притягивает сам процесс вот этого? Значит, потому что когда человек заходит в воду и выходит, то он весь прям начинает аж парит. Да. Вот этот вот эффект, тело становится розовое. Значит, и обязательно с головой же надо погружаться. Не обязательно. Не обязательно. И вообще мы не рекомендуем с головой нырять, потому что это все-таки для головы это резкое сокращение сосудов. Да. Это уже как бы могут позволить люди, те, которые уже имеют какой-то навык и закалку. Ну а у вас какой опыт моржевания? Сколько? У меня не очень большой срок, у меня 12 лет. Хороший срок, и, думаю, многие проблемы вы решили благодаря холодной воде. Некоторые, хочу сказать, что приходят, потому что со здоровьем начинаются проблемы. Ну, половина тех людей, которые приходят, это люди, которые, ну, скажем, не испытывают никаких проблем со здоровьем, да. Но для поддержания это вполне очень даже способствует. Ну что ж, мне хочется, дорогие телезрители, от вашего имени, от имени Василия Васильевича, от себя лично, поскольку я обожаю холодную воду и на 50% считаю себя моржом, поздравить всех орских моржей, всех членов клуба закаливания «Орские моржи» вот с новой такой, как они говорят, юбилейная дата. Да, правильно, после 50 лет. После 55, да, мы считаем, что каждый год юбилейный. Поздравить. Пожелать вам, конечно, настроения оптимистичного, качества работы отличного, здоровья отменного и, конечно же, всегда выглядеть на минус 10 лет. Правильно? Я считаю, что моржи так и выглядят. Так и выглядят. Никто не скажет, что нам столько, сколько лет. Потому что мы любим с вами холодную воду. Правильно? Ваше пожелание телезрителям. Ну, я хочу пригласить желающих, кто хочет заняться и поддержать свое здоровье, к нам в клуб. И пожелать всем: будьте здоровы. Вот на этой оптимистической, гормональной ноте, потому что я говорю, приходите на гармонь, восстановится гормон. Приходите в клуб моржей, там он сразу восстановится с первого погружения. Мы с вами прощаемся. Всего доброго, до свидания.